Відомо, що президент Росії Путін на засіданні Радбезу, яке відбулось 18 листопада, вговорив питання вдосконалення цивільної оборони. Дуже коротко описали результати цього сідання на сайті Кремля. Як думаєте, що це означає, і про що ще могли говорити? Про що б не хотіли говорити в ЗМІ? Ну я думаю, що однією з ключових тем була проблема мобілізації, проблема обезпечення військ, Проблема того, что жены матери мобилизованных уже начали ездить, искать своих пропавших значит, родственников. И, конечно, вот эта странная история с гражданской обороной. Я посмотрел, когда Путин сказал, давайте, там, значит, тема гражданской обороны, все начали вот так переглядываться, как будто не понимают вообще, о чем там речь будет идти. Ну, я думаю, что гражданская оборона – это больше такая вот калька советской гражданской обороны, когда всех учили, проводили там какие-то учения, значит, сирена, все надели противогазы, побежали в укрытие. Ну, плюс, наверное, будет уделяться больше времени обучению в школах, вот это довоенной подготовки. Ну, то есть милитаризация российского общества, подготовка российского общества к тому, что вокруг одни враги, нужно уметь держать автомат, каску носить и так далее. То есть я думаю, что в этом будет э, главный посыл. Ну и плюс для этого нужно, соответственно, настроить пропаганду. То есть чтобы люди не задавали вопросы, а зачем нам тут где-то э, в глубинке российской э, гражданскую оборону изучать. То вот для этого пропаганда будет э, работать стройным. тройным, и рассказывать, что вот завтра, если НАТО зайдет, мы все должны все уметь. Я думаю, что примерно так. И вот эта гражданская оборона, она позволит подготовить людей не так, как они сейчас готовят, мобилизованных. Их бросили где-то в лес, там, без палаток, заставляют рыть окопы одной лопаты на четверых, а позволит более поступательно подготовить следующие мобилизационные волны. Я тоже думаю, что в этом, наверное, есть и один из основных моментов этой гражданской обороны.